Леонид Станиславович, перервали переможную серию, выездну, с перемог. Проте, задоволены сегодняшним матчем? Ну, в принципе, да. Значит, нам немножко тяжеловато пришлось в первом тайме. Соперник очень хорошо играл, хорошо э, нас накрывал. Но, скажем, нам нужно было сыграть вот эти первые 30 минут, чтобы не дать сопернику забить. Нам это удалось. Значит, во втором тайме игра немножко поменяла свой характер. Мы стали успокоились, стали более точно играть и более агрессивно играть впереди. И считаю, что второй тайм получился фактически как они, так и мы могли забивать. Но у нас был такой момент, один выход, там, когда мы должны были реализовывать. Хотя у нас был момент и в первом тайме, где очень... Э, очень хорошо сыграл вратарь соперника, где мы прямо расстреливали ну, считаю, что это ничья, ну, значит, это, в принципе, игра такого европейского уровня заслуживает очень хороших похвал. Особенно, скажем, моей команды, почему я благодарен футболистам за то умение организованность, которое они проявили. Выраховало, сколько проиграло взагале. Вот арбитр 4 хвилины додал, скільки заиграл Ну, вы знаете, нужно играть хоть и 115 минут. Если есть 115 минут, нужно их играть. Поэтому, даже если он дал там, по каким-то причинам дал переигрывать, нужно доигрывать матч от первой до самой последней секунды. Поэтому я как бы не обращал внимания. Я видел, что мы. Фактически сегодня уже не уступаем сопернику. И только случай мог помочь сопернику в сегодняшнем матче. Хотелось бы запитать про экспериментальный склад сегодняшнего арсенала. Богданов в центре, захисту, выход Аржанова, Гуманюка, Погорилого. Ну, мы перед матчем столкнулись с некоторыми трудностями, связанными ну, с травмами игроков значит и болезнями и травмами игроков. Ну, Сережа Погорелов очень здорово сегодня сыграл. И уже он на протяжении последних двух недель выглядел, скажем, тренировочной работе очень хорошо. И поэтому я даже не сомневался, когда его ставили. Немножко были сомнения в Андрее Богданове, но я, намеренно, мы ставили его туда в центр. Почему? Потому что у него есть хорошее начало, есть хорошие скоростные качества. И в принципе это себя оправдало. Значит, что касается там. Линии атаки и, и там Вели Лампе. Вели Лампе подтвердил свой хороший уровень, свой класс игрока сборной Финляндии. И значит, я тоже здесь сомнений никакого не возникало. В принципе, все сыграли на очень хорошем уровне. Вы, как правило, на матче приходите в в спортивную экипировку. Сегодня на фарт пришли в джинсах, туфля. Я пришел в майке Арсенала, я могу показать. Я считаю, что я ее одел. И не обязательно приходить спортивно, это просто, ну, скажем так. Я считал, что достаточно майки Арсенала, и достаточно, что я одел ее, и, значит, это принесло успех. Дякому,